Так, всем привет, меняем здесь чугунные радиаторы. Смотрите, какая толстая труба, еще древняя, вообще ужас. Радиатор старый, завтра рванет, если давление дадут. Будут стоять новенькие Рефар Монолиты 500, попозже покажу, что получилось. Все, мы закончили. Вот так у нас здесь четверка на кухне. И здесь у нас 8 секций. Вот так у нас получилось.